Стоит ли разряжать аккумулятор смартфона полностью или нет? Можно ли пользоваться гаджетом во время подзарядки и оставлять его на ночь в розетке? И в конце концов, так ли безопасна беспроводная и быстрая зарядка? Здорово, YouTube! В этом видео мы поговорим, как правильно заряжать ваш смартфон или любой другой девайс и разрушим все популярные мифы и стереотипы по этому поводу. Поэтому обязательно смотри это видео до конца, и ты узнаешь, как правильно зарядить свой аккумулятор. Поехали! Современные телефоны оснащены литий-ионными аккумуляторными батареями. Зачастую мы слышим ошибочное мнение, что телефон после покупки или замены аккумуляторной батареи нужно разрядить в полный ноль и после полностью зарядить. Это давно устаревшая информация, и она была актуальна во времена кнопочных телефонов. Тогда использовались никель-кадмиевые аккумуляторные батареи. Срок службы аккумулятора и по сути основной показатель его состояния – это определенное количество полных циклов заряда. Полный цикл – это процесс зарядки или разрядки от 0% до 100% и наоборот. Условный вред, который можно нанести батарее, это вот такие полные циклы. Они всякий раз отнимают по одному от общего ресурса аккумулятора. Срок службы таких аккумуляторов в нормальном режиме в среднем 1,5-2 года. При этом они имеют ресурс 400-600 циклов, а когда он исчерпывается, смартфон начинает быстро разряжаться. Отсюда вытекает простое правило. Чтобы продлить жизнь аккумулятора, заряжайте его, например, до 95%, но не до 100%. Аналогично с разрядом. Не стоит часто давать батарее садиться до 0%. Пробуйте ставить устройство на зарядку уже при 10 или 30%. В конце концов, существует даже специальное приложение, которое отслеживает, когда ставить смартфон на зарядку и присылает вам уведомления. Лучший способ надолго сохранить работоспособность аккумулятора – заряжать его всякий раз, когда есть такая возможность. Даже если это займет всего несколько минут. Но если вы хотите побить рекорд по продолжительности жизни аккумуляторной батареи, лучше оставлять ее постоянно на 50-70%, по чуть-чуть подзаряжая в течение дня. Это продлит срок службы аккумулятора во много раз. Так что же происходит с аккумулятором через 2 года использования? Он теряет часть своей емкости. К примеру, если взять Xiaomi Mi 11 Lite, в нем установлен аккумулятор емкостью 4250 мАч. Со временем, или если неправильно заряжать устройство, емкость аккумулятора будет падать и составит уже не 4250, а 3800 мАч. Это говорит о том, что за время использования батарея потеряла 10% емкости. И как следствие, телефон начал разряжаться быстрее. Кроме того, я бы не рекомендовал вам использовать телефон во время подзарядки. Хотя это идет вразрез с тем, что нам говорят многие маркетологи. Они убеждают нас в том, что можно заряжать устройство, да при этом не только его использовать, но и играть в игры. Конечно, технологии сегодня хороши настолько, что смартфону ничего не будет. Однако это может быть справедливо только для дорогих флагманских моделей, где вендоры действительно тщательно продумывают и технологии зарядки, и способы охлаждения устройства. В более дешевых моделях, чтобы получить доступную цену, этим приходится жертвовать. Также избегайте длительного простоя телефона без подзарядки. Если не собираетесь использовать устройство в течение длительного времени, то рекомендуется отключить его зарядом на уровне 50%. И не стоит оставлять телефон подключенным на ночь к зарядке, хоть я и сам так делаю. Дело в том, что в современных устройствах стоят специальные контроллеры, которые не дают им заряжаться, когда батарея уже достигла 100%. Однако некоторая ненужная нагрузка при этом все равно остается. Словом, лучше перестраховаться. Что касаемо температуры, аккумулятор не любит, когда слишком холодно или слишком жарко. В режиме эксплуатации еще не все так плохо. Мы можем пользоваться аккумуляторами и на морозе вплоть до минус 20, и в жару до плюс 60. Но выдержит он в таких условиях недолго. Идеальная температура эксплуатации от 5 градусов Цельсия до 30 градусов, а допустимая температура от минус 20 до плюс 60. А заряжать аккумулятор лучше только при плюсовых температурах, в диапазоне от плюс 10 до плюс 45 градусов Цельсия. Поэтому даже единичная зарядка аккумулятора на морозе неизбежно приведет к снижению емкости на десятки процентов и к существенному повышению сопротивления. Более того, заряженный на морозе аккумулятор не является безопасным. Он может взорваться из-за вибраций или просто высокого уровня заряда. Поэтому ни в коем случае нельзя заряжать аккумулятор в большой мороз. А при температуре выше 45 градусов повышается риск возгорания. Поэтому не стоит класть телефон под прямые солнечные лучи и заряжать смартфон в жару выше 30 градусов.
Во время напряженных игровых сессий, если вы чувствуете, что корпус смартфона нагревается, лучше дайте ему передохнуть. Если говорить о быстрых зарядках, к сожалению, у производителей техники нет единого стандарта производства, и все делают свои протоколы со своими алгоритмами, из-за чего использование сторонних комплектующих может как раз привести к износу. Но, как правило, если вы купили какую-нибудь быструю зарядку Samsung, а ваш телефон поддерживает только Power Delivery, то работать быстрая зарядка просто не будет. Но лучше на этом не экономить и использовать только сертифицированные производителем вашего смартфона аксессуары. В сторону дешевых блоков питания от неизвестных производителей лучше не смотреть. Там хоть быстрая, хоть обычная зарядка может износить аккумулятор так, что ваш свежекупленный смартфон уже через неделю будет работать максимум до обеда. В наше время появляется достаточно много беспроводных зарядок, и они на самом деле достаточно удобные. Но при этом они могут навредить батарее смартфона, так как при частой подзарядке она быстрее потратит свой ресурс. Если вам интересна эта технология, напишите в комментарии, сделаю отдельный выпуск по этой теме. Но одно я могу сказать вам точно. Заряжая смартфон, вы медленно убиваете его батарею. Если вы не заряжаете смартфон и он просто лежит у вас в кармане, вы тоже медленно убиваете его батарею. А что самое интересное, даже если вы выключили телефон и спрятали его в полку, вы все равно убиваете его батарею. Казалось бы, все очевидно и просто, ведь именно об этом твердят все производители и ремонтные мастерские. Однако специалистам Google есть чем нас удивить. Несмотря на то, что инженеры поискового гиганта рекомендуют снимать смартфон с зарядки по достижению им 100% и не оставлять его в заряженном состоянии в розетке, по их словам, время от времени стоит производить что-то вроде калибровки аккумулятора. Для этого необходимо разрядить смартфон ниже 10%, а потом оставить устройство на зарядке на всю ночь. Как полная разрядка и зарядка до 100% поможет аккумуляторной батарее, Google не уточняет. Почему об этом сообщает Google? Наверное, нужно учитывать, что программная составляющая сегодня играет для смартфона, возможно, даже большую роль, чем аппаратная, которую с помощью софта можно подкрутить как нужно. Не хочу ставить под сомнение позицию компании Google, но я считаю, что заряжать смартфон нужно так, как вам удобно. Появилась необходимость зарядить аппарат с 10 до 30%, заряжайте и ни о чем не думайте. Решили подключиться к розетке на ночь? Я сам так делаю. Не терпите пустоты батареи и любите заряжать смартфон всегда до 100%? Именно так и делайте. Ничего страшного с ним не произойдет. В конце концов, почти каждый аккумулятор рассчитан минимум на 500 циклов подзарядки. А это около 2 лет постоянной перезарядки. Значит, к тому времени, когда вы исчерпаете все циклы аккумуляторной батареи, уже будет пора менять ваш смартфон. Напишите в комментариях, каких правил подзарядки придерживаетесь вы. Да пребудут с вами инновации!